Ты помнишь, Алёша, дороги Смоленщины, как шли бесконечные злые дожди, как кринки несли нам усталые женщины, прижав как детей от дождя их груди. Как слезы они вытирали украдкую, как вслед нам шептали: «Господь вас спаси!» И снова себя называли солдатками, как встарь повелось на Великой Руси. Слезами, измеренной чаще, чем верстами, шел тракт. На пригорках, скрываясь из глаз, деревни, деревни, деревни с погостами, как будто на них вся Россия сошлась, как будто за каждую русской околицей, крестом своих рук ограждая живых, всем миром сойдясь, наши прадеды молятся за Бога, не верящих внуков своих. Не знаю, как ты, а меня с деревенской дорожной тоской от села до села, со вдовью слезою и песню женскую впервые война на проселках свела. Ты помнишь, Алёша, изба под Борисовым? По мертвому плачущий девичий крик, седая старуха в салопчике плисовом, весь белым, как насмерть одетый старик. Ну что им сказать? Чем утешить могли мы их? Но горе, поняв своим бабьим чутьем... Ты знаешь, Алёша, ночами мне кажется, что следом за мной их идут голоса. По русским обычаям, только пожарища, на русской земле раскидав позади. На наших глазах умирали товарищи, по-русски рыбаху рванув на груди. Нас пули с тобою пока еще милуют, но трижды поверив, что жизнь уже вся, я все-таки горд был за самую милую, за горькую землю, где я родился, что здесь умереть не замечено, что русская мать нас на свет родила, что в бой провожала нас русская женщина, по-русски 3 раза меня обняла.